Всем привет, друзья! Меня зовут Роман Миронов, и мы находимся в самом сердце Алматы. Сегодня мы решили провести эксперимент, как можно разными маршрутами попасть в самую крупную частную школу с международным отделением Кембридж, в школу Тамас. Школа Тамас находится в Бастандыкском районе, в микрорайоне Нур-Алатау, улица 13, дом 140. Поехали! Друзья, мы находимся в самом центре микрорайона Самал, пересечения улиц Достык и Аль-Фараби. Прямо сейчас посмотрим на секундомер, зафиксируем время и засечем, сколько времени нам понадобится для того, чтобы добраться до школы Тамас. С утра, двигаясь по улице Достык вверх, алматинцы все так и выражаются, когда они едут в сторону гор. Да, если бы это были москвичи, они бы сказали, двигаясь в южном направлении по улице Достык, не забывайте, что сейчас очень много камер Сергек. И по улице Достык выше Аль-Фараби движение максимальное должно быть со скоростью 40 км в час. Ну, 40 плюс 5 можно, да, по закону, плюс 5-9 километров. Не больше 50, самое главное, обратите на это внимание. Поэтому, соблюдая правила дорожного движения, мы уже в дороге находимся 2 минуты 17 секунд. Мы подъезжаем к улице Оспанова, поворачиваем направо. Все знают этот поворот, который называется у алматинцев либо поворот на Каменская плата, либо там, где ресторан Алаша. Друзья, едем через Каменская плата. Как известно, в Каменском плато живет огромное количество людей. Мы здесь снижаем скорость, да, надо смотреть на дорогу и чувствовать движение, как вам, так и тому, кто едет навстречу. Хочу отметить, что дорогу на Каменское плато чистят очень хорошо. Как только выпадает снег, дорога уже почищена. За это спасибо коммунальщикам нашего города. Мы поднялись на Каменское плато, далее дорога идет на обсерваторию. Если мы поедем немного ниже, мы попадем с вами в Ремезовку. Если поедем направо, то попадем ко мне домой. Но у нас цель, друзья, да, стало немного жарко, доехать до школы Тамас через Каменское плато. Поэтому продолжаем движение. Время на секундомере у нас уже 11 минут. Я думаю, что через еще 10 минут мы уже будем в школе. Посмотрите на этот вид, на эту долину. Да, здесь можно переключиться на пониженную передачу, аккуратненько спускаться. По времени мы едем уже с вами 15 минут. Моя ставка такова, мы будем там через 6 минут. Там, это в школе Тамас. Всем известные горки. Здесь все катаются зимой на баллонах. Почему я с такой любовью рассказываю про дорогу и делюсь с вами лайфхаками? Потому что мои дети учатся в этой школе. Прямо мы видим садик. Для меня это очень удобно отвезти дочь в садик и сына в школу. Поворачиваем на большую парковку и мы видим прямо Тамас Education. Смотрим на часы.
22 секунды ровно. 22 секунды ровно. 22 секунды ровно. 22:02:05. Окей. Запомнили, ребят? Еще раз зафиксируем. Достык Аль-Фараби через Каменская плата мы проехали за 22 минуты 2 секунды. В принципе, не так много времени нужно. У нас с вами еще 3 маршрута. Второй раунд и второй маршрут. Как добраться до школы Тамас, если вы живете в районе Есентай-Сити? Алишер Еликбаев утверждает, что ему нужно на это 8 минут. Сегодня мы находимся во второй новой школе в микрорайоне Нур-Алатау. Это примерно 8 минут езды от нашего дома, а живем мы в районе Есентай-Мола. Сейчас проверим, так это или нет. Погнали! Стартуем Ремизовка-Сункар. Все знают поворот на Ремизовку с Аль-Фараби. Эту большую парковку. С этой парковки, кстати, снято очень много красивых кадров для нашего казахстанского кино. За спиной остается Есентай-Сити. Что интересного вам рассказать, друзья? Школа Тамас включает в себя отделение Кембридж, физико-математическое отделение и лингвистическое. То есть вы можете выбрать то, что больше интересно вашему ребенку. Мой сын учится на физмате. Прежде чем поступить в школу, каждый ребенок проходит тестирование, и по итогам тестирования психологи, учителя определяют, к чему ребенок более склонен. Выяснилось так, что мой, оказывается, математик. Но для мальчика это очень хорошо. Ремизовку проехали. Проезжаем главпочтамт. В дороге мы 5 минут. Продолжаем движение. А Алишер Еликбаев-то говорит правду. Вы посмотрите, 8 минут 20 секунд, и у нас на горизонте лучшая частная школа в Центральной Азии. Школа Тамас. Алиш, тебе большой привет. Я очень рад, что наши дети учатся вместе. Кстати, наши дети учатся в одном классе. Посмотрите. 8 минут 45 секунд, все как сказал Алишер Еликбаев. Это был маршрут номер 2. Есентай, это начало маршрута, и школа Тамас, финиш. Друзья, мы находимся в самом интересном и густонаселенном районе. Я предлагаю посмотреть на эти ЖК с высоты птичьего полета. Пожалуйста, Мега Тауэрс. Далее смотрим Вавилон. Далее огромный блок застраивает компания BI Group. Готовый Гагарин парк, где уже живут люди. Посмотрите вправо, комфорт. Посмотрите эти новые дома. Что это значит? Это означает, что этот район будет не просто заселен, а даже немного перенаселен. Для тех, кто будет жить в этом густонаселенном районе, мы снимаем видео, чтобы вы знали, как быстрее всего добраться до школы Тамас. Немного о ценах в школе. Физико-математическое отделение стоит от 1 700 000 тенге до 1 900 000 тенге. Также детский сад Томосик, который находится по тому же адресу, куда мы помчим с вами через несколько секунд, стоит 150 000 тенге в месяц. Напомню про удобство. Вы привозите одного ребенка в школу, другого отдаете в садик, и этим экономите время. Но мне кажется, что мы побьем сейчас рекорд по времени. И это будет самый быстрый путь до школы Тамас.
от мегацентра, именно от этого района, где живет огромное количество алматинцев. Давайте проверим это. Едем прямо до Аль-Фараби на кольце. Разворачиваемся в восточную сторону и сразу за заправкой Синойл поворачиваем направо. Давайте посмотрим, как это все произойдет. Заправка Синойл, ребят. Да не на меня смотри, ты туда смотри, я тебе говорю. Повернули направо, дальше у нас нет ни единого светофора, едем просто вверх. Напомню, друзья, мы двигались по улице Самал в южном направлении. Кстати, улица Самал – бывшая набережная. Доезжаем до конечной автобусной остановки. Кто-то, кто не сделал техосмотр, может сделать его здесь. Поворачиваем налево и смотрим на время. Ровно 4 минуты прошло с того момента, как мы стартанули с парковки Меги и доехали до поворота. Повернули на улицу Отигенова. Друзья, вот мы доехали до вывески. Микрорайон Нур-Алатау, улица 13, дом 140. Обратите внимание на время. 6 минут нам всего понадобилось, чтобы доехать до этой вывески. Ну и тут уже рукой подать. Как я и говорил, друзья, ровно на минуту раньше мы прибыли в школу Тамас от мега-центра Алма-Ата, что находится на улице Розыбакиева и Аль-Фараби. Ладно, давайте будем предельно честны, покажем время. 8 минут 9 секунд. Что ж, если вы живете в районе мега-центра, 8 минут это вообще, мизер для того, чтобы ребенка отвезти в школу. Ребят, наш 4-й маршрут пролегает от улицы Сайна и пересечения Абая, всем известный перекресток. Почему именно отсюда? Потому что, опять же, микрорайоны, очень густонаселенный район. Далее, двигаясь по Сайна на юг, мы захватим с вами поворот на Джандосово. Там живут люди в Каменке, которые, возможно, захотят отдать своих детей в Тамас. Далее выше будет улица Аскарова. Что я говорю? Ребят, поехали. Время вперед. Засекаем наш секундомер, двигаемся, соблюдая правила дорожного движения. Ну и по ходу буду рассказывать про каждую улицу. Шаляпина проехали, проезжаем улицу Джандосова. На это потратили всего лишь 55 секунд. Нет, мы никуда не торопимся. Еще раз напомню, мы соблюдаем правила дорожного движения. Жители этого района, для вас лайфхак, чтобы вы просто знали, сколько времени потребуется, если вы отвезете своего ребенка в школу Тамас. Всем жителям Эпплтаун привет! Вам легко попасть в школу Тамас, если вы выйдете на улицу Аль-Фараби и проследуете до улицы Наваи. Улица Наваи – это старое название, нынешнее название – это улица Дулати. А по Дулати в южном направлении мы будем двигаться до мечети. Семь минут 50 секунд мы прошли поворот на мечети. Здесь переезжаем речку в мосту. И далее не будет ни одного светофора. Я делаю ставку. Мы доедем до школы за 5 минут. Давайте проверим.
Местные фрукты можно докупить, дать ребенку с собой. Сразу возьмите несколько килограмм, чтобы угостить весь класс. Будет указатель на школу Тамас. Внимание, вот он. На секундомере 9 минут 50 секунд. Мы двигаемся по нашему 4-му маршруту, мы его уже завершаем. Он начался у нас с пересечения улиц Абая и Сайна. И чтобы добраться до школы Тамас, нам потребовалось чуть больше 10 минут. Точное время скажем прямо сейчас. Вот он, Тамас Education. Уважаемые родители, вот мы и выяснили, сколько времени вам потребуется, чтобы доставить ребенка в лучшую школу Центральной Азии. Напомню, из микрорайона Самал до школы Тамас мы доехали за 20 с лишним минут. Чтобы доехать из Есентая до школы Тамас, вам потребуется всего 8 минут 40 секунд. Чтобы приехать в школу Тамас из района мегацентра, вам понадобится 8 минут и 10 секунд. А чтобы добраться до школы Тамас с района Абая-Сайна, вам на это требуется всего лишь 11 минут и 20 секунд. Более подробную информацию о всех школах Тамас, а также об образовательных центрах Тамас вы можете найти на сайте tamas-education.kz. Меня зовут Роман Миронов. Надеюсь, наш обзор был вам полезен. Пока-пока. Увидимся.